Пространство гордости за свою страну и людей, которые в ней живут. Аналогов ему в мире нет. Здесь работает постоянная экспозиция «Путешествие по России». Это наглядная демонстрация достижений нашей страны в прошлом и настоящем. С момента открытия Национального центра в ноябре 2024 года прошло более 10 выставок. Мы сотрудничаем с лучшими производителями страны. В универмаге «Россия» можно найти продукцию, созданную руками и сердцем. В гастрономических рядах представлены кухни народов России. Через вкус можно многое узнать о стране, ее традициях и культуре. Национальный центр – это сотни культурных, образовательных, деловых и международных событий, важных для всего мира. Мы соединяем сердца на первом, единственном в мире свадебном фестивале. Это бережное сохранение традиционных семейных ценностей. Мы бережно храним память о подвигах героев и объединяем людей со всех уголков России, создавая живую связь прошлого, настоящего и будущего. Особое внимание уделяем молодежи и развитию их профессиональных навыков. В школах юного экскурсовода и журналиста мы признаемся в любви к родине. В 2029 году откроется новое здание Национального центра в Москве. Здравствуйте, дорогие гости Национального центра «Россия». Меня зовут Дмитрий Морозов. И я очень рад приветствовать вас на 3-м Всероссийском свадебном фестивале «Россия. Соединяя сердца». Хочу поблагодарить Национальный центр России за предоставление площадки для такого интересного и, самое главное, важного и актуального разговора. Я рад приветствовать вас на открытом диалоге «Формы любви. Литература и искусство». И семья — это то самое место, где не только о нас заботятся, не только где нас воспитывают, но и та самая точка, где мы учимся любить. Где нам показывают, как важно любить себя, любить своих близких и окружающих. И вот об этом мы сегодня будем говорить, и о том, конечно же, как любовь описывалась в известных классических литературных произведениях, и, конечно, как любовь выражают те люди, которые создают искусство. Через картины, через танцы, через какие-то свадебные традиции. И вот здесь, в нашем зале, я рад приветствовать те пары, которые вчера здесь бракосочетались в Национальном центре России. Давайте им поаплодируем. Спасибо большое, что пришли. Ну и, конечно, хочу поприветствовать наших гостей, с которыми мы будем разговаривать на эту тему. Это наши спикеры. Профессор МПГУ, доктор филологических наук, писатель, переводчик Евгений Жаринов. Ваши аплодисменты. Филолог, культуролог, автор нескольких YouTube-проектов об истории культуры и писатель Николай Жаринов. Ваши аплодисменты. Актриса театра и кино, продюсер, учредитель ДК «Исток» и музыкального лейбла «Исток» Софья Эрнст. И директор Центра современного искусства «Марс», эксперт в сфере креативных индустрий и современных музейных технологий, куратор инновационных культурных проектов Елена Давыдова. Еще раз здравствуйте, дорогие наши гости. Евгений Викторович, так как у нас сначала разговор пойдет про литературу, первый мой вопрос будет адресован к вам. Мы все знаем, что в творчестве Льва Николаевича Толстого нередко прослеживается тема семьи. И могли бы вы раскрыть вот эту тему в творчестве Льва Николаевича, рассказать об образе семьи в его представлении? Вообще, сразу предупрежу, Толстой был тяжелый с точки зрения супруга семейной жизни. Ну, во-первых, 7 лет войны, как он говорил про себя, мы с Лермонтовым не писатели, мы с Лермонтовым офицеры. А это, в общем-то, накладывает особенность. Во-вторых, конечно, темперамент, необычайный темперамент. И, в-третьих, это великий психолог. И, в частности, он не смотрел на брак как на непрерывное счастье, как на некую миф. В послесловии к своей такой весьма скандальной повести, поздней повести, как «Крейцерова соната», он пишет: «Многие писатели
заканчивает свое повествование о любви тем, что герои женятся. На мой взгляд, это все равно, что оставить героев посреди разбойников. С этого все и начинается. Да? Вспомним его такой ранний роман, как «Семейное счастье», где он пытается создать как раз такую семейную идиллию, но не очень-то все получается у него в этом романе «Семейное счастье». Вспомним его семейный роман, он так его и называл, как «Анна Каренина», а это роман об адультере, в общем-то. Но правда, чтобы уравновесить, он вводит туда вторую тему. Это Левин и Кити, где, по сути дела, пытается создать образ своего, как он считал, идеального брака с Софьей Андреевной. Выяснилось, что по жизни не совсем это брак идеальный был, потому что к концу жизни там конфликты назрели такие, что Толстой взял, как вы знаете, и убежал из дома уже, в общем-то, в солидном возрасте, 80 с лишним лет ему было и так далее. Но там, в романе Анна Каренина, все-таки Левин и Кити – это идеальный брак, который он противопоставляет всей перипетии, которые происходят с Анной, Вронским и Карениным. Если говорить о любви, Толстой был необычайно влюбчив и понимал, как психолог, вот эти все особенности любви. И в этом смысле я вам советую, перечитайте вот ту главу в Анне Карениной, где на станции Балагоя посередине этой железной дороги между Москвой и Петербургом неожиданно на перрон выходит Анна и выходит Вронский. И он показывает всю эту метафизику любви и страсти, губительной страсти для обоих, когда их связывает вот то, что сейчас обычно принято в быту называть химией. Вот как рождается эта химия, из какой иногда кажется, что вся любовь произошла от того, как иней серебрился на воротнике Анны. И в кого и во что влюбился Вронский. То ли в иней, то ли в Анну, то ли вот в этот замечательный зимний вечер, который их свел на этой станции Балагоя. Толстой великий психолог. Он прекрасно понимает, что такое диалектика души, когда чувство может рождаться от простой тактильности, от простого физического ощущения и так далее. Но при этом, конечно же, Толстой понимал, что брак – это тяжелое бремя, которое, в общем-то, человеку надо быть готовым и нести его, потому что там поджидают человека, вот как в «Стане разбойников», немало проблем. И он обострял иногда эти проблемы в той же «Крейцеровой сонате». Поздышев убивает свою жену. И знаете, по какой причине? Потому что музыка его сводит с ума. Вот эта вот знаменитая соната Бетховена сводит его с ума, и он не знает сам, почему его накрывает удушливый прилив ревности. И это Толстой. Он видел все, как говорится, с разных сторон и смотрел и на брак, и на взаимоотношения мужчины и женщины, знаете, как по принципу зрачка стрекозы, с разных ракурсов. Снимал слева, справа, сверху, снизу, показывая всю сложность, всю диалектику. А диалектика – это всегда соединение противоречивых начал. Всю диалектику всех противоречий, которые встречаются человеку во браке. Но сказать, что Толстой отрицал брак, нельзя. Вот совсем нет. Он говорил, да, это процесс сложный, да, иногда мучительный, но он его не отрицал, потому что считал, в общем-то, как христианин, хотя у него были сложные отношения с церковью, что семья – малая церковь. И он в этом был абсолютно уверен, и даже страдая, все равно придерживался именно вот этой концепции. Но когда мы видим Толстого художника, художник – это нечто иное. Художник – это когда происходит власть воображения. А воображение может завести человека куда угодно, как угодно, тем более воображение великого писателя. Потому что иногда бывает так, что то, что исходит из-под пера великого писателя, начинает им самим управлять. Получается полная независимость от его решения. Кстати сказать еще об одном идеальном браке в творчестве Толстого. Это «Война и мир», хотя роман народный, а не семейный. И там два идеальных брака. Это Николай
и Марья. Потому что Николай и Марья у Толстого в «Войне и мир» — это его родители. Лев Николаевич, Николай Ростов, Марья Балконская — это семья Волконских, как раз материнская линия. И в этом смысле Марья и Николай — это идеальный брак в «Войне и мире». Кто еще? Это Пьер и Наташа Ростова. И он все равно там, в этом романе про войну, про ужасы, все равно пытается создать вот этот вот идеальный брак, понимая, что семья – малая церковь, что семья – это спасение, несмотря ни на какие бури. Ну вот приблизительно так я и готов был ответить на ваш вопрос. Спасибо большое, Евгений Викторович. А как в произведениях Льва Николаевича кризис в отдельной семье коррелировал с социально-политическим кризисом в государстве, например? Как-то это отражалось в литературе, вот такие глобальные события в нашем государстве, которые, допустим, переходили и в литературные произведения, которые он там описывал? Ну вот смотрите, берем такой его величайший роман «Война и мир», от которого он, кстати сказать, под конец своей жизни сам отказывался, считая, что патриотизм – это чуть ли не антихристианское чувство. Он вообще был странный человек, полный противоречий. И написав самый патриотический роман, в котором он выводит потрясающую формулу, которая до сих пор действует во всех жителях России. Скрытая теплота патриотизма. Вот, как говорится, только тронь. Эта скрытая теплота патриотизма взорвется в каждом русском или в каждом жителе России. И это он открыл в этом романе. Но посмотрите, через какие беды проходит семья Ростовых, семья Балконских, даже Курагиных. Потому что, вспомните, Анатолий Курагин инвалид, у него ампутируют ногу, Елена умирает. И князь Курагин в растерянности после этих всех событий. Он теряет своих детей, он теряет семью. И Толстой показывает, вот вам буря событий, которая уничтожает, может быть, самое главное – семью. Это так, наверное, можно ответить. И только исключительные семьи выдерживают этот натиск. Ну, вот вы правильно вначале сказали, что Лев Николаевич был очень тяжелый человек, как семьянин. Вот так как у нас здесь огромное количество пар, 150 пар в Национальном центре вчера бракосочетались, можете ли вы дать совет на основании биографии самого Льва Николаевича, как не надо вести себя в семейной жизни? Такое некое напутствие для наших молодоженов. Ну, во-первых, самое главное, знаете, как, кажется, сказал блаженный Августин, Бог терпелив, ибо вечен. И в этом смысле терпение. Терпение и еще самое главное – пытаться понять друг друга. Вот, мне кажется, самый важный залог счастливого брака. И, конечно, еще. Исходите из того, что вы несете полную ответственность перед вашими будущими детьми. А дети, извините меня уже за эту лексику, дар Божий. Спасибо большое. Дорогие наши гости, я хочу сказать, что каждому эксперту вы лично тоже можете сегодня задать вопрос. Обратите внимание на наших волонтеров с микрофонами, поднимайте руку, и Евгению Викторовичу прямо сейчас вы можете тоже задать свой вопрос по творчеству Льва Николаевича и по семейным каким-то вопросам, которые он поднимал в своей литературе. Поднимайте, пожалуйста, руку, и мы вас можем выслушать. Вот на первом ряду у нас есть вопрос. Да, вот здесь вот на первом ряду, пожалуйста. Добрый день. Скажите, пожалуйста, известно всем, что супруга Льва Николаевича, она была его еще и помощником, и в сотворчестве... Простите, плохо слышно, может быть... Известно, что супруга Льва Николаевича была его и помощником, и сотворческим, можно сказать, человеком. Это укрепляло их брак, либо, наоборот, разделяло, вызывало некое соперничество, ревность? И укрепляло, и разделяло одновременно. Потому что всякая семья – это, конечно, очень много противоречий.
Дело в том, что, да, она была большой помощницей. У Толстого был ужасный почерк, ужаснейший почерк. Его мало кто понимал. Но это легло на плечи Софьи Андреевны. Она разбирала эту дрянь и потом переносила на машинку, пишущую машинку. Ремингтон у них появился у одних из первых. И она была его секретарем. Чтобы было понятно, «Война и мир» переписывалась 6 раз. Мы один раз-то прочитать это не можем, а он 6 раз это переписывал. И когда ему приносили новые гранки, он опять правил. И уже издатели говорили, ну сколько можно, надо остановиться на каком-то варианте. Да? И тут надо, конечно, отдать ей должное. Она многие его вещи не то что правила, а помогала довести до издательства. Но противоречие их было одно. У Толстого совершенно другое было отношение к жизни, чем у Софьи Андреевны. Софья Андреевна была аристократка. Софья Андреевна, если вы когда-нибудь будете в музее в Хамовниках, в их имении подмосковном, тогда подмосковном, сейчас Москва, конечно, то вы увидите комнаты Софьи Андреевны и увидите, ну, например, комнату, в которой жил Лев Толстой, где он сапоги точал, как простой мужик жил. Понимаете, какое противоречие? И он не мог этого никак признать, что Софья Андреевна как раз была женщиной светской. И очень боялась, что Лев Николаевич возьмет, а он был миллионером по тамошним понятиям, и отпишет все куда-нибудь в благотворительные фонды, и оставив ее и ее детей без гроша в кармане. Она тоже этого боялась. И если говорить честно, под последние отношения их брака она следила за ним, чтобы он писал в своих дневниках, чтобы он чего такого не сотворил втайне ото всех. Это были отношения, которые требовали и от нее, и от него великого терпения. У каждого были свои особенности. Великого терпения. Наверное, благодаря этому терпению с двух сторон. А у них и дети умирали, чего только не было в их жизни. В общем-то, и определил этот долгий брак. Евгений Викторович, если бы, допустим, вот давайте пофантазируем, если перенести Льва Николаевича в современные реалии, было бы ли ему о чем писать сегодня? Я не сторонник загонять пасту назад в тюбик, потому что, нет, конечно, занятие интересное с точки зрения алхимии, но не для меня. Не загонишь никогда. Лев Толстой – порождение совершенно другой ментальности, совершенно другой исторической эпохи. Это если в детали входить, понятно, что такой уникум только туда и там и при... Если бы, скажем так, не сам Лев Толстой, а писатель, наделенный его талантом, ну, это же редкость большая. Это как если сказать, что у нас Пушкины или Шекспиры рождаются каждые 5 лет. Это редкость большая. Ну, предположим, что вот он родился. Ну, было бы ему чего. Во-первых, я уверен просто. Как сказал герой Булгакова «Дни Турбиных» Мышлоевский, зря Толстой стал писателем, из него хороший бы артиллерист вышел. По своей военной профессии он артиллерист. Как вы думаете, куда бы он пошел? Будучи патриотом. Вопрос излишний. Конечно же, его интересовали бы все горячие точки. Потому что он понимал, что человек, у него есть гениальный рассказ. Я видел, как офицеры советские буквально еле сдерживали слезы, когда экскурсовод читал этот рассказ с потрясающим названием «Как умирают русские солдаты». Спасибо Да и пошел. большое. А есть ли еще вопросы в зале? Софья хочет задать вопрос, пожалуйста. Да, вы задавали вопрос о том, как Лев Николаевич реагировал на контекст того, что происходило в государстве. И я хотела вернуться к Карениной. И вот мне кажется, отчасти в романе есть рефлексия на бракоразводные процессы, которые начались после того, как в середине XIX века в законодательстве появилась статья об этом. Но я так и не поняла до конца отношение автора
к бракоразводным процессам. То есть сейчас отношение к браку и тогда это разные. Ну, если тогда это было навсегда, то сегодня все понимают, что, ну, если не получится с первого раза, то, может быть, получится со второго. То есть нету этого ощущения, что это раз и навсегда. Вот. А что же Толстой-то думал по этому поводу? Вот я так и не поняла. Ой, спасибо за вопрос. А вспомните эпиграф к роману Анны Карениной. «Мне отмещение ас воздам». Прекрасный спектакль, простите за такую рекламу, моего друга, режиссера Андрея Прикотенко в Малом театре. Если кто не видел, вот с молодым паром советую посмотреть. Анна Каренина. И Андрей воплощает этот вариант романа через развод как великую катастрофу. Потому что в конце этого спектакля, когда валит снег на сцену, кажется, что небо обрушилось на землю. Потому что именно так. И там все время по сцене будут бегать дети. Именно так Андрей очень точно считал этот роман. Для Толстого развод – это катастрофа. Сейчас, ну я не буду тыкать пальцем, оказывается, можно развестись через госуслуги. Написал все, и туда пошло, даже не обращая внимания ни на что. Для Толстого, ведь поймите, это совершенно другая эпоха, совершенно другая ментальность, совершенно другое отношение к вере. И все совершенно другое, все другое. Да? И для него развод как катастрофа. И как катастрофу он показывает отношения Анны и Вронского. Заметьте, когда у Анны рождается дочка, то Долли, которая простила своему Стиве Облонскому все и так далее, удивлена, что Анна не знает, какие зубки прорезались у ее дочки. Это катастрофа для Долли. Мать не может так относиться к своему ребенку. А раз так, то не может относиться и к будущему мужу, потому что та же Долли, вот еще вам там семейная драма, она Стиве все почему прощает? Потому что для нее Стива еще один ребенок, но только взрослый. И она, когда узнает о его измене, с этого и начинается роман Анны Карениной, она только и может повторять: «Стива, что же ты наделал?» Вот, и Анна приезжает к своему брату Стиве мирить их поначалу, а потом происходит катастрофа. Для Толстого это катастрофа. Сейчас все изменилось, госуслуги и все. Но эта легкость несет в себе обратную, опасную сторону. Можно так, как это сказать, превратиться в Дон Жуана. Помните, как его слуга говорит: «Ваша милость, что вы их все под венец-то тащите?» Он говорит: «А я честный. Они говорят: женись, женись, я и женюсь». Вот и все. Да? Но это все, как говорится, донжуанизм. Это все опасная вещь, которая несет в себе как бы скрытую обратную сторону. Не принимал он развода и показывает это как трагедию, как катастрофу. Анна, которая очень любит Сережу, у своей девочки, рожденной в результате вот брака с Вронским, даже не знает, что происходит с ее здоровьем, сколько у нее молочных зубов прорезалось. Для семейной женщины Долли это катастрофа, это не мать. Вот. Спасибо большое, Евгений Викторович. Очень обстоятельный ответ. И сейчас хочется, конечно, может быть, в какое-то сравнение войти с Федором Михайловичем Достоевским, тоже нашим великим писателем. И вот, Николай Евгеньевич, к вам вопрос. Как представление о семье раскрывает Федор Михайлович в своих произведениях? Каким он сам был семьянином? Сам Достоевский был ужасным семьянином. Хуже не придумаешь. Лев Толстой по сравнению с ним — это настоящие цветочки.
С первой женой все абсолютно на нервах, а для второй жены проигрывал в рулетку практически все, что зарабатывал, пока она с огромным трудом его из этого не вытащила. Точно не назвать его примерным семьянином на 100%. И, кстати, если даже мы говорим с вами о его произведениях, то и здесь Достоевский — это же не совсем реализм, понимаете, в чем дело? То есть вот если Толстой, он все-таки реалист, то Достоевский, он не совсем реалист. Если вы посмотрите практически на все сюжеты его произведений, вы поймете, что там, очень много, скажем так, не совсем типичных, не совсем стандартных ситуаций. Больше того, моментов, крайне странных. Потому что если мы с вами разбираем с точки зрения реализма преступления и наказания, то мы понимаем, что к реализму это произведение имеет очень малое отношение. Потому что если Раскольников у нас идет на преступление, а зачем он идет на преступление? Ради того, чтобы доказать теорию, свою собственную. Но если человек идет на преступление из-за того, чтобы доказать теорию, друзья мои, он болен умственно. А может ли сумасшедший раскаяться в том, что он сумасшедший? Нет. Потому что он даже не осознает, скорее всего, что он сумасшедший, ему нужно долгое лечение. И поэтому весь приход Раскольникова на каторге к раскаянию, он тоже выглядит достаточно странно. Но Достоевский здесь же и не стремится к реализму. От этого давайте посмотрим. Вот практически все женщины в его произведениях. Кто это? Это типичное воплощение фemme-фаталь. То есть, что с Настасьей Филипповной у князя Мышкина получилось бы сделать отличную крепкую семью, я очень сильно сомневаюсь. Но что у Раскольникова с Соней Мармеладовой получится отличная семья? Да, убийца и блудница после каторги, замечательная, ценная ячейка общества. То же самое с Грушенькой и Димой Карамазовым. Что там тоже будет какая-то крепкая семья, да тоже все под вопросом. Для Федора Михайловича вообще все представление о семье имеет ценность только одну, и эта ценность, она выражена в детях. Потому что если он изображает у себя любовь, то, заметьте, эта любовь, она практически всегда, знаете, такая с заломанными руками, очень нервная, все время выкрученная на максимум. И единственное, когда речь идет о чем-то светлом в семье, это тот момент, когда речь заходит о детях. И здесь это тоже очень показательно, потому что, естественно, нужно вспомнить роман, и «Преступление и наказание», и, конечно же, «Братья Карамазовы». Здесь заметьте, роман «Преступление и наказание». Помните, ведь все приемные дети Мармеладова, да, что не дает им делать Достоевский? Достоевский не дает им испытать страдания. По какой причине? Потому что они и так уже настрадались. А страдание ребенка — это самое жуткое, что можно увидеть в жизни, по мнению Федора Михайловича. Поэтому так и получается, что Свидригайлов, покинувший этот мир по собственной воле, и, в общем-то, и оставляет все деньги этим детям, чтобы они не пропали. Второй момент можно вспомнить у Федора Михайловича Достоевский. «Мальчик у Христа на елке». О чем это? Да? Тоже о детских страданиях, о желании эти страдания изжить. То же самое мы видим в «Братьях Карамазовых». Почему? Ведь в «Братьях Карамазовых» у нас та самая поломанная модель семьи. Кто такой Федор Павлович Карамазов? Это абсолютный развратник, который за своими детьми не следит. В итоге у него вырастают 3 ребенка без его абсолютного участия. А там же в определенный момент Алеша Карамазов произносит очень важную вещь. Это вообще центральная идея Федора Михайловича Достоевского, что если у человека в детстве есть хоть одно счастливое воспоминание, то это в дальнейшем ему поможет удержаться от любой подлости, потому что будет его в это счастливое детство возвращать. Это ведь именно то, что Алеша Карамазов произносит для детей вот в своей этой речи у камня, когда они хоронят мальчика вот этого Снегирева, маленького, после похорон уже. И он собирает всех этих ребят и говорит: помните, вот это хорошее воспоминание, это тоже должно быть вашим фундаментом. И поэтому для Достоевского, наверное, кстати, в силу
Лично впечатлений, потому что при всем том условии, что жизнь у Федора Михайловича была крайне тяжелой на протяжении всего его существования, детство у него вот было таким самым светлым пятном, в которое он постоянно возвращался и которое все время давало ему подпитку. И именно поэтому в образе семьи самое главное внимание он обращает именно на детство, и, по сути дела, от него вот самое большое напутствие — это то, что вы должны заботиться о том, чтобы была счастливая жизнь у ваших детей. Потому что таким образом вы и делаете главный вклад в будущее. Вот. Спасибо большое. Ну и вообще, ну, на мой взгляд, у Федора Михайловича очень много в литературе именно про страдания. То есть это как будто бы какая-то главная его цель — показать, что даже несмотря на то, что человек страдает, он все равно в конце каким-то образом, но должен получить искупление, какое-то возрождение из вот этого пепла. Да, все так. Опять же, Достоевский же ориентировался на собственный опыт, но вот представьте себе, насколько справедливым был приговор Федора Михайловича. Я напомню еще то, что его приговорили вообще к расстрелу, ну, к казни, точнее, не к расстрелу, его приговорили к казни. Его приговорили к казни, смотрите формулировку, за недонесение о чтении запрещенного письма. Как вы думаете, это хороший повод для смертной казни, если человек не донес, то есть даже не в чтении просто запрещенного письма, а за недонесение? Да? Как бы насколько этот приговор можно считать справедливым? Возникают вопросы. Потом этот приговор заменяется на каторгу. Каторга для автора, который только-только начал набирать популярность, причем это каторга с полным поражением в правах, потому что там проходит процедура гражданской казни, он лишается вообще всех вещей, которые у него были. Потом жизнь на каторге, опять же, на тот момент нет разделения между политическими и уголовными заключенными, то есть, ну, сами понимаете, в какой компании сидел Федор Михайлович в Омске. Возвращение назад, естественно, он начал воспринимать эти страдания как то, что дало ему стимул для творчества. Это, понятное дело, что имеет только личную оценку, потому что, смотрите, ну, как бы каторжан было очень много, а Достоевский один. То есть не для всех каторга становится таким вот поводом для духовного роста. Но для Федора Михайловича это было необходимое оправдание, чтобы он мог хоть как-то лучше существовать в этой реальности. Отсюда и его вот эта выработанная форма, что мера страдания определяет меру истины. Потому что сам Достоевский все вот как раз измеряет именно страданием. От этого в определенный момент, вот заметьте, что еще страннее, ведь у Достоевского страдания становятся причиной любви, а самое главное, еще и самым большим оправданием любви. По какой причине? Берем с вами «Идиот» его. И что там говорит князь Мышкин о своей любви к Настасье Филипповне? Он говорит: «Я-то что, а вот она страдала». Именно из вот этого ощущения страдания, по сути дела, и рождается все его более глубокое чувство. То есть здесь можно сказать, что у Федора Михайловича, конечно, будет гиперфиксация на страданиях. В жизни так точно действовать не надо. А еще не надо никого спасать, как князь Мышкин. Это хорошо в литературе, но не очень хорошо в жизни. Но интереснее-то здесь как раз то, что, кстати, как Толстой, так и Достоевский, они же мыслят полностью в контексте XIX века, а весь XIX век — это семейный роман. Потому что именно создание вот семьи, создание такой своеобразной малой церкви, идея продолжения жизни, она и становится центральной, причем здесь не только русские авторы даже. То есть если мы смотрим с вами на Западную Европу, вспоминаем, например, ту же самую эпопею Эмиль Золя и Ругон Макара, там главный идеал какой? Это все равно создание семьи, это все равно продолжение рода, потому что без этого нет и жизни как таковой. Ну, у Федора Михайловича огромная роль отводится еще и рассуждением о божественности, о Боге. Вот почему ему был так важен именно Бог? Понимаете, в чем дело? Федору Михайловичу именно вера помогает пережить все то, что происходит с ним на каторге. То есть, во-первых, осознать это, потому что, ну, какая логика была в этом приговоре? Никакой. То есть единственное, как ты можешь с ним смириться, понять, что это было что-то высшее, что должно было тебя направить. Это один из путей, который тоже Федору Михайловичу приходит к вере. Второй момент, конечно, самый важный.
Это то, что по дороге на каторгу ему вручает Евангелие одна из жен декабристов, когда он находится на пересыльном пункте в Тобольске. Это Евангелие он с собой пронесет через всю жизнь, он будет хранить его до самой смерти. Это будет одна из самых дорогих ему книг. И вопрос веры для Федора Михайловича — это тоже вот очень, понимаете, важная история. Почему? У Федора Михайловича гиперфиксация на вере. То есть для него без веры нет человека, потому что без веры нет совести. Он ставит абсолютно вот равное понятие между верой и между нравственным воспитанием человека. Его же утверждение: совесть без Бога есть ад. При этом, если мы смотрим с вами, допустим, опять же, на тот же самый французский экзистенциализм, мы с вами на примере Альбера Камю понимаем, что, в общем-то, на самом деле, без идеи Бога, да, человек может обходиться, это никак не повлияет на его моральную сторону. Вообще, он может быть хорошим, он может быть хорошим и неверующим, или он может быть ужасным и верующим. Это не столь значимые понятия. Но вот для Федора Михайловича они сплелись в единое целое, опять же, понятно почему. Он чувствует себя ответственным, то есть вот самое важное в понимании. Он чувствует себя ответственным за все дальнейшие революционные движения, которые возникли в Российской империи. И он чувствует свою ответственность за будущую кровь, которую начали проливать. То есть откуда, например, рождается его роман «Бесы». Потому что, смотря, например, Нечаева, образ там Верховенского, он списан именно с Нечаева, который совершил то самое жестокое убийство студента Иванова, чтобы просто всех кровью сковать. Ну, в общем, все, что взято в основу сюжетов «Бесов». Он понимал, что во многом здесь есть ответственность его и Петрашевцев за то, что происходит. Потому что Нечаева в террор привело покушение на Александра II, которое Каракозов исполнил. Там была прямая, в общем, наследственность с Петрашевцами. И Достоевский, как сам член этого кружка, понимал, что как бы он вполне вероятно за это ответственен. Плюс он видел, что все вот эти молодые люди из нигилистов, они по большей части атеисты. А поскольку он их абсолютно не принимал, то есть они были чужды ему по взглядам, по всему остальному, он и вывел вот такую вот максимуму с точки зрения веры. Что если веры нет, то все как бы у человека нет совести, он способен на любое преступление, он может совершить все, что угодно. Вот, это вполне логичная связь в его взглядах. Спасибо большое, Николай. Дорогие друзья, дорогие гости, спасибо за аплодисменты. У вас наверняка тоже возникли какие-то вопросы по творчеству Федора Михайловича к Николаю. Пожалуйста, поднимайте руку, наши волонтеры подойдут к вам с микрофоном. Так, вот вопрос есть на первом ряду. Спасибо большое за такой замечательный развернутый рассказ о Достоевском. Но хотелось бы понять ваши комментарии по поводу страдания, сострадания. Я, насколько помню, в «Идиоте» он, Достоевский, говорил о том, что сострадание – это, пожалуй, единственный закон бытия человека. И как вы прокомментируете это? Потому что сострадание – это и есть Бог. Сострадание, да, вы говорите? Сострадание. Смотрите, да, но страдание и сострадание — это ведь немножко разные вещи, да? То есть сострадание, оно на самом деле во многих отношениях близко к сочувствию. И то, что полностью противоположно жалости. Заметьте, у Достоевского, кстати, почти нигде нет жалости. Потому что Федор Михайлович Достоевский в этом плане воспитан, он в основном воспитан на западной литературе. Один из любимых его писателей — это Оноре де Бальзак. И ведь Оноре де Бальзак как раз пишет о том, что жалость — это чувство, которое идет всегда от высшего к низшему, и то, что жалость — это на самом деле оскорбительная нежность. В отличие от сострадания или сочувствия. Почему? Потому что жалость предполагает снисхождение, а сострадание и сочувствие предполагает полное понимание. То есть ты не просто снисходишь к кому-то, а ты чувствуешь, что чувствует другой, и переживаешь вместе с ним этот же момент. И сострадание для Достоевского, да, одна из самых важных величин. И именно через сострадание он вообще говорит о крепости любого союза. Ведь заметьте, там даже если мы смотрим с вами, опять же, рассматриваем это с точки зрения идеалов семьи, вспоминаем с вами братьев Карамазовых,
в какой момент возникает хоть какой-то намек на историю любви между Грушенькой и Димой Карамазовым? Когда она понимает, что он ее чувствует и он ей сочувствует. Когда он приходит тогда в этот трактир, где она с поляком, когда он вдруг ей говорит, что как бы все я прекрасно понимаю, хочется просто с тобой побыть, демонстрирует ей абсолютное понимание без каких-либо требований, только в этот момент она понимает, что он ее по-настоящему любит и понимает, что она может ему ответить на чувства. Потому что без сострадания нет практически ничего. То есть в этом отношении, да, вы хорошо на самом деле задали вопрос, потому что для Достоевского это на самом деле вот две вещи. С одной стороны, страдание, потому что страдание определяет меру истины, но именно эта мера истины дает тебе возможность для чего? Для сострадания. А когда у тебя появляется возможность сострадания, ты лучше входишь со всеми другими людьми в связь. Вспомните, например, поведение того же самого Алеши Карамазова. То есть тот момент, когда в него этот мальчик Снегирев начинает бросать камни и все остальное делать, что он пытается сделать? Он все пытается с ним выйти на контакт. Почему? Потому что чувствует его боль. То есть не просто отгородиться, а пытаться выйти на диалог. Каким-то образом это развить, потому что без сострадания нет, по сути дела, и любви, потому что без этого сострадания нет понимания, а понимание для любви — это самое важное. Что в основе семьи, что в основе вообще, в принципе, взаимодействия между любыми людьми. Но в то же время синдром спасателя мы отменяем. Синдром спасателя никогда не приводит ни к чему хорошему, но, слушайте, это не Где вот эту грань бескрайность. найти между состраданием и синдромом спасателя, когда хочется прям вытаскивать человека откуда-то? Да никак не найдешь. Надо это чувствовать и об этом думать. Или всегда себе ставить какие-то ограничения, потому что на самом деле здесь грань всегда достаточно тонкая. То есть какому-то человеку нравится, например, просто спасать. Но это что будет для него делать? Это для него будет проводить только разрушительную политику, потому что им все будут пользоваться. Причиняет добро, что называется. Да. Причиняя добро, ты много чего не сделаешь. Причем этим страдали, кстати, все писатели. Потому что если посмотреть вообще историю 19 века, там же очень у многих писателей была вот эта вот история, что надо обязательно спасти возлюбленную. Вспоминаем с вами Эмиль Золя, который вначале себе в избраннице выбрал проститутку и пытался ее спасти. Спойлер, не вышло. Вспоминаем с вами Гейсинга, который вообще на проститутке женился. Получилось ли у нее ее спасти? Спойлер, нет. Вспоминаем с вами историю, очень долго заботившую, кстати, Льва Николаевича Толстого, весь его роман «Воскресенье». Что хочет сделать Нехлюдов? Он хочет жениться на Масловой, чтобы ее спасти. Правда, Лев Николаевич передумал и решил, что все-таки не надо, потому что не так спасение достигается. И в этом отношении был прав. То же самое было с синдромом спасателя у Достоевского, то есть как строились его все отношения самые разрушительные с Аполлинарией Сусловой, это тоже было желание спасти. Вспоминаем с вами «Игрока». Что там хочет сделать главный игрок? По сути дела, и сам обрести счастье, и спасти Полину. К чему это приводит? Естественно, ни к чему хорошему. Потому что, как говорится, причиняя добро, ты долго куда-то не продвинешься, потому что добро просто должно быть. Давайте, так как мы все-таки на свадебном фестивале пребываем, последний к вам вопрос. Можете ли вы из творчества Достоевского выбрать одну какую-нибудь пару, которую можно хотя бы с натяжечкой назвать идеальной? Да, конечно, это сестра Раскольникова и Разумихин. То есть они, без сомнения, там выведены просто как почти идеальный компонент, потому что сестра Раскольникова женщина честная, открытая, что и Разумихин человек порядочный, который всем стремится помочь, они поэтому формируют такую чуть ли не идеальную новую ячейку общества. Спасибо большое вам, Николай. Пожалуйста. Очень интересный был ответ на вопрос. Мы поговорили про литературных героев, про их мотивы, про биографии наших любимых писателей. Сейчас хочется обратиться, конечно, в сферу искусства, потому что искусство помогает нам выразить чувства необычным образом. Кто-то выражает это с помощью музыки, с помощью 7 нот.
Кто-то, например, делает это с помощью холста и красок, а кто-то с помощью танца и так далее, и так далее. Кто-то через рукоделие. И о том, как творчество становится семейной традицией, как через картину, музыку или рукоделие мы передаем друг другу и другим поколениям тепло и внимание, вот об этом, обо всем нам расскажут наши прекрасные Софья Эрнст и Елена Давыдова. И все мы знаем, что любовь — это тоже искусство. Но если это искусство, то где мастерская, где инструменты для создания искусства? Оказывается, главная мастерская — это повседневность, откуда мы черпаем вдохновение и поступки, конечно. И Софья поговорит сегодня о самом приземленном и самом важном, о том, как из двух «я» сделать одно общее «мы», и о том, почему традиции не устаревают, а становятся опорой. Давайте послушаем нашу гостью Софью Эрнст. Ваши аплодисменты. Добрый день. Я знаю, что здесь есть пары, которые сочетались браком. Я поздравляю вас и желаю вам прекрасной, счастливой жизни. И свадебный фестиваль, да, вот мы говорим, что любовь — это отличный повод для искусства, не только для литературы. Но вот сама свадьба — это чаще в нашем понимании из детских сказок, это все-таки какой-то счастливый конец. Но я изучаю традиционную культуру, и как для продюсера это поле моих интересов. И когда я думала, с чего же начать, о чем говорить, да, чтобы рассказать сразу же обо всем в традиционной культуре, мы с командой выбрали свадьбу, потому что свадьба — это мультикультурное событие, где встречаются и обряды, и фольклор песенный, и костюм, и кухня. Все элементы традиционной культуры. Так вот, изучая, мы сняли с командой более 30 выпусков про свадьбы разных регионов России. Это русские регионы, и это снимали на Кавказе, коренные народы Сибири, северные народы. Очень-очень-очень много свадебных обрядов мы изучили. И все имеют свои уникальные особенности, но конструктор как будто бы везде одинаков. И в одном из народов я встретила очень интересное отношение к свадьбе. 3 главных события в жизни человека: рождение, свадьба и смерть. Так вот, в одной из культур рождение — это свадьба с жизнью, смерть — это свадьба со смертью, а вот свадьба — это свадьба со взрослой жизнью. Так вот, изучение народной культуры, обычаев свадебных говорит о том, что свадьба — это не только союз 2 влюбленных сердец, как мы часто относимся к этому сегодня. Это переход в совершенно новый статус. И это союз не только 2 людей, это союз и 2 родов, это союз семей. И это очень важное и ответственное событие. Раньше, до революции, вступая в брак, и невеста, и жених, они получали не только новые обязанности, но и новые права, что очень важно не только женщина, но и мужчина. Это очень хорошо описано в книге Светланы Борисовны Адоневой «Русская свадьба». Она описывает, что и в дворянской семье, и в купеческой семье, и в крестьянской семье мужчина получал новые права. Он вступал в особые права по ведению своего хозяйства. Он мог, как купец, торговать отдельно от своего отца. Как крестьянин он мог переселиться в отдельный дом и вести
вести свое отдельное хозяйство. В дворянской же семье тоже вступали в особые права наследства. И очень-очень-очень длинная, сложная подготовка к свадьбе. Везде приблизительно один и тот же сценарий. Первое – это сватовство, когда приходят со стороны жениха в семью невесты. И так вот на символическом уровне, я говорю сейчас о крестьянской свадьбе, там очень много символизма. Впрямую никогда не говорили. Всегда как-то старались находить обходные пути. Говорят, вот у вас товар, у нас купец, у вас ярочка, у нас пастух. И спрашивали всегда невесту, нравится жених, не нравится, да, потому что в деревнях все-таки были вечерки, где молодые люди встречались, присматривались друг к другу, смотрины, матери присматривались к невестам. Ну, понятно, отец имел всегда финальное слово, мог настоять, мог согласиться, то есть не всегда по принуждению, как есть такое мнение, ходили в крестьянских семьях замуж. Нет, девушку, конечно, спрашивали, если она давала свое согласие, дальше начинался сговор. И вот это очень важная хозяйственная часть этих отношений. Потому что брак – это не только в крестьянской традиции, это не только союз влюбленных сердец, но это и хозяйственные, и юридические отношения. И вот начинался сговор, приезжала сваха, ее роль очень-очень большая. Вот сегодня там кто-то может составить брачный договор, и есть отношения, ну как, зачем, ведь зачем вам это, вы же никогда не разведетесь. А брачный договор, это совсем было не то. Это что за невесту дают, приезжала сваха, и у нее был перечень, сколько перин, сколько по пунктам. И очень важно, и в момент первого дня свадьбы все документы проверяли. И почему это было важно? Потому что каждый должен был понимать всю меру ответственности, что к семье вот относились не как вот это конец сказки, и вот жили они долго и счастливо. Нет, семью начинали строить с момента свадьбы, с момента подготовки к свадьбе, потому что семья, она вот эта любовь, понимание любви не романтическое, а вот как к такому союзу двух сердец, это нужно перед друг другом брать на себя ответственность. Ведь свадебный фестиваль, он привязан к такому замечательному празднику Дня Петра и Февронии. Но если мы посмотрим на их жизнь, ну ведь это не была встреча двух влюбленных сердец. Ну вот совсем нет. Петр приехал к Февронии для того, чтобы она помогла ему вылечиться. Он ее сначала обманул, не женился на ней. Ну вот болезнь к нему вернулась, можно сказать так. И потом все-таки, взяв на себя честное слово, и он понял, как важно нести ответственность за то слово, которое ты дал женщине честное слово жениться. И с этого момента уже началась их история любви. И сегодня вот мы молимся им как покровителям любви и брака. Это нам подсказывает о том, что вот брак – это наше какое-то честное слово. Это обещание быть вместе, быть друг другу поддержкой и опорой, и вместе что-то созидать. Крестьянская семья, она что? Созидала хозяйство. И все обряды свадебные, они направлены на благопожелание, да, чтобы были хорошие отношения между мужем и женой, чтобы семья была плодовита. И это и хозяйство, и дети очень важно было для того, чтобы семья была успешна в ведении хозяйства. Вот если у семьи получилось создать хорошее, крепкое хозяйство, значит и семья хорошая. Значит, там вот и любовь есть, и деток много, и все сыты, и все хорошо. Вот это считалось признаком крепкой, хорошей семьи. Вот совершенно другое отношение. Ну вот не встретишь ты в нашей классике XIX века вот таких вот историй, потому что, ну, как будто бы... Во-первых, это писалось все людьми из другого класса, да, это писалось дворянами, и
Интереснее про драму, наверное, рассказывать, конечно. А вот про такую простую бытовую историю, про бытовое понимание семьи нам как будто бы в школе не очень рассказывали, а может быть и зря. Потому что такое отношение к браку, может быть, оно кажется не таким высокопарным, но, может быть, оно кажется бытовым и приземленным. Но когда каждый участник процесса точно знает и точно понимает свою роль, точно понимает меру ответственности, да, все-таки свадьба тогда — это навсегда. И гости, приходя на свадьбу, не как сегодня, да, приходим и нас развлекают. Нет, свадьбу должны отплясать, оттанцевать. Благопожелание. Каждый старается, чтобы эта свадьба была незабываемой. И этим самым дарит свою энергию. То есть огромное количество людей, несколько родов, вся деревня, несколько деревень направляют всю свою энергию на то, чтобы у молодых состоялся и случился вот этот успешный союз. И это, наверное, самое главное для меня открытие в изучении народной культуры. Такое отношение к семье и такое отношение к браку. Софья, вот у нас, я еще раз повторю, вчера огромное было количество пар из разных регионов в национальных костюмах, на которых просто любо-дорого посмотреть. И видя их, я понимаю, что они держатся за свои традиции, за свои корни. Они повторяют обряды, которые сотни лет уже используются в их народности. Но почему-то вот за именно, я не знаю, можно ли это назвать русскую обрядовую вот эту вот культуру, она как будто бы немножко ушла на второй план, как будто бы мы растворились в чем-то западном, в чем-то суперсовременном, как будто бы современные свадьбы, они потеряли вот эту красоту, те же самые костюмы, ту же самую музыку и вот этот вот алгоритм свадьбы именно, выкуп, вот эти вечерки, смотрины, приезд свахи. В этом же тоже есть своя прелесть. Почему сейчас это как будто бы вышло из моды? И можно ли это вернуть обратно? И как это сделать? Как вот вы считаете? Но дело в том, что в целом у нас произошел разрыв с нашей традиционной культурой. Да, это связано и с тем, как изменилась хозяйственная жизнь, да, произошла техническая революция. Все-таки люди перестали жить землей и ушли из деревень. И мы теперь сконцентрированы в городах, что, например, в западной культуре произошло намного раньше. У них больше городская культура, а наша традиционная культура, она больше деревенская, или купеческая. У них такая еще, они содержат в себе, что называется сейчас, русским культурным кодом, таким очень сильным, самобытностью. И, конечно, в советское время произошла такая вот унификация, какой-то выведен некий сценический образ русской традиционной культуры, потому что, что сказать, что такое русская традиционная культура, потому что северная традиция от южной традиции отличается, как я не знаю, как рязанская от белорусской, потому что это разные традиции, и в каждом регионе есть своя уникальная прелесть. Вот такой произошел разрыв, но сегодня я вижу интерес большой к этому. И мы, когда путешествовали, изучали свадебные традиции, вот как раз русские потеряли, а, например, на Кавказе хранят и знают. Например, поедешь в Удмуртию, и там в деревенском доме можно найти семью, которая хранит в сундуке традиционную одежду, в котором бабушка еще выходила замуж. Это для них ценность, а для нас в какой-то момент эта ценностью перестала быть. Но это, наверное, можно вернуть, я в это верю, потому что, конечно, русская свадьба — это очень красиво. К ней готовились очень долго, и это, невероятное по богатству материалов. Этот костюм — это парча, золотошвейный
серебряные детали, обязательно жемчужные кокошники. Кокошник — это вообще вот, если сегодня дарят какое-то огромное кольцо с бриллиантом, и это символ достатка и успеха в семье, то раньше это был кокошник. Кокошник стоить мог как корова, как дом. Его, если не было денег, брали в аренду или передавали по наследству. И очень-очень к свадьбе, ну, это главное событие в жизни. И готовились годами, и шили приданное. И мне кажется, мы можем брать пример русские. Мы, да, у наших соотечественников из других народов и возвращать это себе, потому что это... Ведь раньше у крестьян, у них была очень важная связь с вечностью, которая, мне кажется, сегодня немного у нас утеряна. У нас есть связь с вечностью по вертикали с Господом, ну вот у верующих людей, а раньше еще была по горизонтали связь со своим родом. И очень много и в свадебных традициях, и в обрядах, связанных там с праздниками, было почитание своих родичей, потому что они ушли, ты остался, ты уйдешь, они останутся. И вот возвращение к традициям нас как будто бы укореняет вот в этой вечности по горизонтали. Мне очень нравится эта мысль, она не моя, но как-то я ее очень прожила, и она стала и моей теперь тоже. Поэтому все-таки традиции — это путь к более глубокому пониманию и проживанию такого важного события в жизни, как свадьба. Софья, ну вот вы посмотрели очень много и обрядов, и традиций, объездив всю страну. Какая из них вам наиболее понравилась? И, может быть, какую-то традицию семейную из региона вы взяли к себе в семью и адаптировали под себя? Ну, здесь, знаете, это как, какая ваша любимая книга? Такой вопрос, какая ваша... Может быть, какая-то самый зрелищный ритуал, что-то очень красивое, то, что прямо вот очень сильно запомнилось? Ну, для меня это, наверное, подготовка к свадьбе, и это все, что связано со свадебными причетами, оплакиваниями. Это процесс подготовки невесты к свадьбе. Свадьба игралась 3 дня, и вот первый день — это всегда прощание невесты со своим домом, со своей семьей, с подружками, с родителями и, собственно, с девичеством, с молодостью. И там причеты, она прощается как бы с детством, с танцами, с юностью. И говорит, что ну вот теперь уже я и не потанцую, я и там с вами, подруженьки, мы не покружимся в танцах. И это же дело не про танец, а это такой символизм, что девушка проживает, что ну действительно она вступает во взрослую жизнь. И чтобы родиться в новой семье, новым человеком, нужно пожертвовать вот своей инфантильностью. И для меня это, наверное, главное открытие. И я думаю, что если бы вот было больше прощания с инфантильностью при вступлении в брак, то, возможно, было бы и меньше разводов. Почему-то мы к ним снова вернулись. Но так или иначе, это осознанность, включенность в то, что твоя семья, жизнь твоей семьи, она зависит от твоих действий, от того, что ты будешь делать каждый день, какой ты выбор берешь на себя. Вот, наверное, это самая важная мудрость, которую я забрала себе. Спасибо большое, дорогие гости. Если у вас есть вопрос к Софье, пожалуйста, поднимайте руку, мы дадим вам микрофон. Так, вот здесь тоже на первом ряду. Спасибо.
Я хотела бы немножко подискутировать. Вы сказали, что в русской литературе нет произведений о счастливой семейной жизни. Ну, например, у Гоголя есть старосветские помещики, в которых рассказана именно судьба двух людей, любящих друг друга и проживших счастливо всю жизнь. Однако у них не было детей, и их жизнь, в общем-то, завершилась утратами и никуда не ушла. В общем-то, в песок ушла, все их счастье ушло. Видимо, все-таки дети и забота о наследии, в общем-то, это, наверное, должна быть основная цель семьи. Как вы считаете? И вот этого, наверное, об этом думал Толстой, об этом думал Достоевский, как мы уже говорили. Может быть, именно поэтому, в общем-то, сейчас такая в государстве идет политика, провоцирующая на семейное счастье именно с детьми. Я вот не берусь, не берусь рассуждать на эту тему. Простите меня. Спасибо большое. Ну и сейчас мы хотим поговорить еще с нашей гостьей Еленой Давыдовой про современное искусство. Как можно полюбить искусство, как любовь проявляется в современном искусстве. Тема очень интересная. Елена, вам слово. Благодарю, Дмитрий. Я, конечно, хочу выразить свою громадную благодарность и спикерам, и Национальному центру России, что поднята такая прекрасная тема, и что я благодаря этому оказалась с вами здесь на сцене, и ваши речи были настолько глубокими и прекрасными. И наши пары, я вижу сегодня замечательных, брачующихся в прекрасных костюмах. Удивительно, что вы выбрали именно этот путь, осознанный путь. Кто-то едет в медовый месяц, мы рассуждали сегодня перед подготовкой, да, просиживает в ресторанах сутками, а вы выбрали, да, прийти сюда, в Национальный центр России. Я знаю, сколько было выбрано, сколько было подано заявок, и попали сюда только избранные, да, 150 пар, сказал Дмитрий. И это же тоже традиция, которую завела наша страна, поскольку фестиваль уже проходит в 3-й раз, что свою семейную жизнь можно начать вот с этого. Получить такие наставления от удивительных людей, которые сегодня здесь вещают вот вместе со мной. И, конечно, был очень серьезный разговор о прошлом, да, о том, как было тогда. Я, как представитель современного искусства, буду возвращать сейчас вас в сегодняшний день, потому что целевая аудитория нашего музея, Центра современного искусства «Марс» — это как раз вы, молодежь, и поэтому мне с вами достаточно просто найти общий язык. И современное искусство для многих — это что-то совершенно непонятное. Говорили сегодня тоже с Дмитрием о том, что, ну как понять эту рубашку, которая приколота к полу где-то там в Метрополитен-музее. Мы не будем говорить о таких, друзья, проектах, потому что расскажу, чем мы занимаемся и как мы доносим смыслы и важное для нашей молодежи. Но когда сейчас говорили о традициях, и как раз Софья замечательно отвечала, у меня пришла следующая мысль. Вот предвосхищая, может быть, Дмитрий, ваш вопрос, а что меня в последнее время поразило или что мне запомнилось, есть... Это не обычай, был такой перформанс, есть Марина Абрамович, она очень известна именно как современный постановщик вот таких невероятных действий, спектаклей. Смотреть в глаза, то есть она буквально в течение там нескольких суток, по-моему, она была на сцене и смотрела в глаза зрителям. И зрители менялись при этом, и в этом и было действо. И вообще есть такая история, когда двое смотрят друг другу в глаза. Мы с вами перестали смотреть ведь, да, друг другу в глаза. И я хочу обратить внимание, даже сейчас идут мурашки, нашим парам о том, что смотрите друг другу в глаза, не бойтесь. Да? Мы приходим домой, сразу залезаем в наши гаджеты, начинаем заниматься делами, смотрим рецепты, работаем, а в глаза не смотрим. Поэтому смотреть в глаза друг другу ежедневно и видеть душу — это очень важно. И я вот хочу такой месседж, послание оставить сразу тем, кто вступает сейчас в новый этап своей жизни. А если говорить о том, что такое любовь в искусстве и вообще
эта тема, наверняка всем нам приходят известные классические полотна, мировые шедевры искусства разных лет и разных столетий. Это и Мадонна Рафаэля, это и Климт с «Поцелуем», это и Шагал с прекрасными влюбленными, которые уже, не чувствуя гравитацию, да, взлетели и вознеслись над небом, рассматривая город. И, безусловно, эпохи меняются, времена меняются, но тема любви, заметьте, несмотря даже на наш век этих технологий, на нашу постоянную эту ежедневную суету, остается максимально важной. И словосочетание «любовь правит миром», да, оно продолжает быть максимально актуальным, я в этом абсолютно уверена. И если классическое искусство позволяло нам узнать истории, созерцать, получить эмоции, но на расстоянии, и это сейчас мы с вами делаем в классических музеях, приходя в Третьяковскую галерею или в Пушкинский музей, мы смотрим работу, и нам больше ничего не требуется. Мы наедине с ней, никаких подспутных материалов. То современное искусство, оно позволяет получить во многом, особенно нашей целевой аудитории, вот молодежи, другой опыт, точнее вообще опыт, получить эмоцию, вернуться к себе, где-то получить новые опоры, которые в повседневной суете заметить практически невозможно. И мы как раз в Центре современного искусства делаем эти проекты, иммерсивные выставки, конечно, с помощью технологий, потому что нам очень просто таким образом привлечь вас, сегодняшнего зрителя, к нам, чтобы вы не боялись, да, а не было вот этого, знаете, что искусство я не понимаю, да, я лучше останусь дома. Поэтому, конечно, мы работаем с технологиями, это и виртуальная реальность, это и digital art, это и саунд-дизайн, это голография, ольфакторная терапия, работа с запахами. Но, безусловно, технологии ни в коем случае не подменяют само искусство. Оно лишь помогает максимально выразить замысел сегодняшнего автора. И как наш основатель Константин Худяков, который создал этот музей еще в 1988 году, это первый частный музей в нашей стране, говорит сам, хотя он начинал в классической технике, что на сегодняшний момент палитра красок не позволяет просто выразить все то, что есть внутри. А как раз цифровое искусство, которое серый цвет раскладывает, да, на 1000 разных оттенков, это уже сделать позволяет гораздо глубже. И мы все с вами взаимодействуем с технологиями, но мы не любим и не мечтаем о них. И как раз, говоря об этом, хочется, вспоминаю, прямо вот у меня перед глазами эти несколько пар, которые приходят на экскурсии, но свидание, да, и встреча друг с другом начинается после. Потому что те вопросы, которые встают на выставках, они потом обсуждают, долго остаются. И то, что даже они не могли спросить друг у друга, находясь вместе несколько лет, эти вопросы возникают у них после посещения выставки. Вот настолько этот процесс связан. И, например, сейчас у нас идет проект «Сон в музее», и эта выставка, казалось бы, да, она изначально о теме сна, о том, что буквально 3 жизни мы проживаем в этой реальности, в другой. И вроде бы это совсем не связано с темой сна, но в коллективном сне это зал, который финалит эту выставку. А есть мнение Дгарта вообще о том, что, может быть, мы вообще все спим, и всем нам снится вот этот сон. Посетители могут оставить свое послание, то есть они вводят свой сон и получают расшифровку, получают свой сон в виде диджитал-полотна, то есть они могут практически создать вместе с нами новый объект искусства. Но самое интересное, что мы понимаем сейчас, что снится всем нам. То есть на протяжении 1,5 лет, пока шла эта выставка, ее посетило более 150 тысяч человек, мы сделали анализ. Работает лаборатория сна, и мы понимаем, а какие сны снятся нам. Друзья, и понятно, что, конечно, тревожные сны, связанные со страхами, занимают значительную часть. И это было всегда, потому что то, что мы не можем контролировать, то вызывает у нас страх. И значительная часть снов как раз
о теме любви, отношений, о поиске человека. И мы держимся за эту информацию, мы максимально ее распространяем, потому что получается, что несмотря на то, что происходит во внешнем мире, на наши проблемы, на нашу ежедневную суету, на нашу очень быструю жизнь, мы, тем не менее, любим друг друга, мы думаем об этом даже в той реальности, а это уже бессознательное, скажем так, да? И возникает мысль о том, что человеку нужен человек. И вот эта мысль, она для нас главная. Мы понимаем, для чего мы существуем, для чего существует наш музей. Или, например, другой проект, где любовь как связь. Называется он «Сенс», «Геометрия чувств». И изначально этот проект, он о природе, о нашей связи с природой. Но на самом деле это проект о нас самих, потому что в каждом из нас есть стихия. Наверное, вы знаете об этом, да? Мы и есть часть природы, по сути. И огонь, вода, земля — все это есть в нас. А вот эта стихия, скрытая, эфир, связь для кого-то с Богом, для кого-то с внутренним «я». Но во многих философских учениях ведь говорится о том, что эфир — это все, что соединяет, все, что есть. И по сути это и есть любовь. И если, собственно говоря, разбирать любой проект, мне кажется, вообще, если разбирать любое произведение искусства, любой проект, любую выставку, там всегда первично эта тема. Другое дело, как она показана. И еще один пример, который хочу привести, и всегда его привожу, когда работаем с молодежью, и эти вопросы возникают часто. «Сад земных наслаждений». Возможно, кто-то из вас знает это произведение искусства, это Босх. И по нему мы сделали проект виртуальной реальности, который я очень советую посетить всегда парам. Потому что, во-первых, мы одеваем очки, мы находимся уже в самом полотне, и этим как раз отличается современное искусство от классического, что мы можем максимально сделать погружение и понять, конечно, совершенно с других сторон замысел автора, а где-то раскрыть, конечно, свои смыслы. И очень интересно наблюдать за парами, потому что приходят пары на этот проект, они же одевают очки, надевают, и полностью находятся в другом мире. То есть они практически не замечают и не анализируют, как они выглядят в этот момент, что они говорят. И по сюжету ты проходишь ад, рай, чистилище, в общем, все, что скрыто сейчас от нас. И от того, держатся ли они за руки, а там можно держаться за руки, потому что одевают трекеры. В общем, там ощущение полного присутствия, как во сне это происходит. И вот кто держится за руки, кто какие вопросы, а ты пойдешь со мной или ты побудешь здесь, в этой локации. Дальше начинаются провокации, потому что, как вы, наверное, многие знаете, что это очень намешанное полотно, там очень-очень много различных образов, и в определенный момент появляются обнаженные женщины красивые, и они подходят, и они начинают провоцировать. Это действительно так по сюжету. И как реагируют в данном случае пары, как мужчина, как девушка, да, в общем, какие вопросы задают. Это вообще невероятно интересно. И потом, когда в аду они видят, что происходит с теми, кто плохо себя вел на земле, тут становится понятно, зачем, собственно говоря, на этот проект ходить. Это так условно. Но вот правда, когда подходят посетители, гости, я часто бываю на ресепшн, и мы общаемся, прям вот прямая связь есть с гостями, и вот эти глаза и слова, которые они произносят, мы думали, мы просто пришли в музей, просто развлечься, посмотреть, сфотографироваться в красивых локациях. У каждого разные цели. Но мы никогда не думали, что мы сможем друг другу вдруг задать вопросы, которых мы очень боялись. Об изменах, о ревности, о доверии. И это действительно просто удивительно. И поэтому, вспоминая тоже слова Дмитрия о том, где рождается произведение искусства, в мастерской или где-то еще, конечно, оно рождается в отношениях между людьми. И каждый автор, каждый гений, который написал, создал удивительное произведение, сначала все это прожил. И от того, что он прожил, да, это, собственно говоря, и выражается в том, что мы потом видим в мировом искусстве. И
Друзья, в финале текст, опять же, в финале своего выступления и, наверное, даже в финале нашу дискуссию хотелось бы отметить, что действительно изменились и места пребывания наши сейчас, да, свидания и так далее. То есть если раньше это были, опять же, сады и парки, то сейчас это уже кинотеатры, театры и музеи. И почему это происходит? Потому что мы все устали, да, от того, что мы полностью находимся вот в чем-то. Мы знаем, как заказать еду, мы знаем, какой цвет любит использовать в одежде наш партнер, но мы не знаем, чего он боится, мы не знаем, о чем он плачет. Мы даже знаем, что он любит путешествовать, но периодически не знаем, о чем он мечтает. Поэтому я вас призываю, обязательно развивайтесь, ходите, не бойтесь ни современного искусства, ни современной литературы, ни постановок. Вы обязательно что-то вынесете для себя, и это обязательно отразится еще на ваших отношениях, и это обязательно будет в хорошую сторону. А вас с большим праздником, и желаем вам любви, счастья и счастливой семейной жизни. Спасибо большое, Елена. Но если, что касается живописи, портрета, глядя на холст, мы понимаем, кто изображен, что изображено и как изображено. Но когда мы приходим в музей современного искусства и видим какой-то арт-объект, мы не всегда понимаем вообще, что это такое, с какой стороны на это посмотреть. И вот эти современные методы и способы создания искусства, которые, вот, например, в вашем музее с помощью света, с помощью лазеров, каких-то суперсовременных технологий, это как дополнительный инструмент можно расценивать для создания искусства, но не как замена искусству. Совершенно верно. Это очень важный вопрос, замечание. Действительно, технологии нам сейчас помогают, но никак не заменяют. И вот этот вопрос очень тоже часто звучит. Мы придем к тому, что скоро будет все делать искусственный интеллект, и даже художники периодически на больших арт-фестивалях, выставках задают этот вопрос, потому что они просто боятся остаться без работы, дизайнеры и так далее, да? Но я хочу сказать, что я уверена в этом на 100%, что человек будет всегда править этим миром. И полотно, которое создано полностью, да, сейчас громадное количество ходит информации, да, уже все становятся отчасти художниками, да, и творцами. Мы видим это в наших сетях. Но, друзья, посмотрите то, что создал, да, человек, и то, что создает машина. Вроде бы даже одно и то же можно практически создать, да? То есть есть произведение искусства, задаешь промпт искусственному интеллекту, и он создает, ну, как бы то же самое. Даже если сфотографировать эту работу и попросить, ну, сделать практически то же самое, мы видим, что здесь есть душа, и эмоция возникает, открывается наше сердце. Вот это, может быть, даже главная мысль, к которой я тоже подхожу и хочу озвучить. При участии человека открывается сердце, а когда машина, то этого не происходит. Поэтому это лишь инструмент, который нам помогает сделать больше в современном мире, чем мы могли бы сделать без технологий. Ну вот даже возвращаясь к нейросетям, если человек обычно неискушенный посмотрит на красивую картину, созданную человеком, и такую же красивую картину, которую нарисовала нейросеть, и он скажет: мне и здесь красиво, и здесь мне тоже нравится. Вот что с этим делать? Ничего не делать. Главное, чтобы это вызывало эмоцию. Да? Мы никому не навязываем мнение, да, что вот это... Я не искусствовед, я управленец, и я просто человек изначально. Да? Не люблю навязывать мнение. Конечно, когда мы говорим с профессионалом, то здесь уже все сложнее. Да? Здесь мы не можем спорить о том, что чем это отличается и как можно не увидеть таких примитивных отличий. Но когда у человека просто открывается сердце, возникают эмоции, вообще обратная связь, когда ему хочется дальше развиваться, узнавать, это уже дорогого стоит, потому что тот же проект «Сад земных наслаждений», про который я говорила, это же полностью перерисованная история. То есть мы взяли оригинал работы,
который хранится в музее Прадо в Испании. И уже по этой работе специалисты, а это художники, дизайнеры, режиссеры, там громадная бригада, создали вот этот проект. Конечно, это совершенно другой результат. И там раскрывается, как я говорила, поэтапно. Ну, надо прийти, друзья, и не хочу просто рассказывать всего. И казалось бы, да, вот эта тема, она же создана с помощью цифровых технологий, и вроде бы она не должна же как-то трогать нас так, как трогает оригинал картины. Но, друзья, здесь же участвуют люди, это важно понимать. Они просто пошли еще дальше. Они нам озвучили те смыслы и дали даже возможность их попробовать, потому что мы присутствуем в полотне, которые мы не видим на полотне в 2D, да, то есть когда это классика, просто картина на стене. И молодежь, которая не знала еще Боско 5 лет назад, друзья, если выйти на улицу, да, и спросить, кто такой Босх, мы делали эти специально, аналитику мы эту ведем. И это неплохо, это нормально. Это время наше такое, потому что очень много происходит всего, и всего знать невозможно. Скажу я если бы так. современные технологии достались бы Микеланджело, О, да. что бы мы получили? О, да, об этом стоит только мечтать. Но мы ждем Микеланджело. Может быть, он когда-то придет в нашу реальность в другом человеке и с помощью уже этих машин и цифровых технологий создаст уже что-то такое невероятное, что было тогда, только лучше в миллион тысяч раз. Спасибо большое, Елена. Друзья, если у вас есть вопросы, вы можете задать, подняв руку. Вопросов нет. Тогда я хочу поблагодарить наших спикеров. Спасибо большое, Евгений, Николай, Софья и Елена, за такую интересную беседу. Мы узнали сегодня, что любовь воплощается не только в реальной жизни, но и с помощью искусства и литературы. И нашим прекрасным дамам хочу вручить букет. Софья, это вам? Елена, вам тоже положено. Друзья, и еще хочу напомнить, что у нас есть прекрасный бот, который вы можете отсканировать и сделать обратную связь. Вы можете сказать свое мнение о Национальном центре «Россия», также пройти на наш сайт Национального центра России. Прошу вывести QR-код сейчас на экран. Оставляйте обратную связь, мы будем очень рады этому. Ну а наших гостей, Евгения, Николая, Софию и Елену, я еще раз благодарю. Спасибо за такую интересную беседу. А вам просьба, искупайте в овациях, пожалуйста, наших гостей. Спасибо большое. Итак, друзья, вот на экране вы видите QR-код. Сканируйте, оставляйте обратную связь. Ну а наши встречи продолжаются. Сегодня у нас огромное количество мероприятий. А вечером мы ждем вас в нашем большом концертном зале на хореографической музыкальной притче под названием «Хоровод». Хорошего вам дня. Спасибо, что посетили Национальный центр «Россия». Всего доброго. До свидания.